ноги на ширине плеч. Приседаем и поднимаем при этом на пятки. В один день мне предложили в мой день рождения заниматься с этими удивительными детьми, и я отреагировала очень положительно. Это был, наверное, самый лучший подарок на день рождения, который у меня был. Ну, я преподаю, скорее всего, сценодвижение, потом я преподаю актерское мастерство и некоторые тренинги. Ребенок, у которого есть особенности развития, мы не называем их, естественно, больными, он обязательно должен выходить к людям. Те, кто ходит на занятия театра «Облачко», это немногочисленная сейчас группа. С прошлого года, с прошлой весны начали заниматься. Кто-то не может по состоянию здоровья, кто-то пока пропускает занятия, но придет позже. Они приходят, они находят самое главное, они находят человеческое тепло. Им очень тяжело, я думаю, им очень тяжело, я присматриваюсь к ним, стараюсь их обнимать при встрече, любить, понимать, разговаривать с их родителями. И я понимаю, что это тяжело, когда на тебя всегда смотрят, и ты всегда чувствуешь, что ты не такой, как все. Мы бы очень хотели, чтобы какие-то энтузиасты, волонтеры поддержали нашу инициативу, и такие вещи открывались там на местах, да, потому что некоторым ребятам просто трудно выезжать. Здесь получилось так совпало, что вот те родители, которые приводят детей, это сами энтузиасты. То есть они уже очень много... Мы просто подхватили святой труд матерей. Мы ходим в школу, но именно дружбы между детьми, там нет такого акцента, там есть акцент на учебу. Какая-то дружба между детьми практически не рассматривается, не поддерживается. Это вторичный вопрос для школы. Мы раньше очень боялись людей, гостей, сидели постоянно под столом, когда гости приходили. Даже любимые гости, которых мы ждали по 2-3 дня. Когда они приходили, мы сидели под столом, боялись. Вот в то время, как мы попали в театр, у нас эта проблема вообще исчезла. Мы перестали сидеть за столом, у нас теперь есть друзья. И если ребенок раньше говорил: мам, почему у меня только ты друг, у меня больше нет друзей, то теперь у него есть прям друзья. Да, мы начинаем дружить, и это естественно, это нормальное человеческое состояние. То есть мы этим не гордимся. Для маленьких деток все-таки есть там центры досуга какие-то, там центры надежды, да, реабилитационные. Для тех деток, которые уже перевалили 18, и все, для них ничего нет. Можно построить миллион пандусов, но при этом самому инвалиду, колясочнику будет тяжело и плохо находиться среди людей. Мне кажется, нужно одновременно решать какие-то вещи законодательно, создавать условия, и в то же время нужно воздействовать на структуру человеческой души. Потому что пока мы будем от любой проблемы шарахаться и смотреть только то, что нам сливает телек, да, то есть или интернет, и наслаждаться там какими-то мещанскими темами бытия, мы не обретем того, что хотим. И мы не сможем сказать, что мы цивилизованное общество, пока мы не станем относиться к этому цивилизованно сами. Многие мои ученики очень талантливы во всех развитиях, и мне кажется, что обычные люди, что удивительные люди, они совершенно не имеют разницы между собой, и что все очень полноценные и приятные, наверное, в общении с друг другом, и странным было бы посчитать, что они чем-то отличаются от простых. Я оставила очень престижную работу, приехала сюда. Мы снимаем жилье ради ребенка, потому что пока она училась в коррекционном училище, она была занята, потом ребенок стал тосковать. Вот мы приехали сюда, в официальные я органы обращалась, сразу приехав, да? Ничего. Я стала искать. Это чисто родители, инициативные родители, группы родителей. И вот такие вот, как Булычевы, да, вот благодаря им это социальный проект, им никто за это не оплачивает. И хотелось бы прямо, знаете, вот прямо повернуть лицом вот на это, вот то, что уже есть, то, что не надо открывать, поддержите, пожалуйста, это к властям, к нашим депутатам, да, к общественным, к молодежным. Вот у нас есть Министерство молодежи и спорта, да, повернитесь, пожалуйста, лицом к нам. Мы вам будем очень благодарны.